Всем привет! Вы на канале Button IT и с вами Саня. Да, я знаю, все вы ждали видео про цепочку эксплойта Mastiko. Хайпанул он в основном из-за того, что работает на актуальных прошивках PS4 и PS5. По крайней мере, точно работает на 10.01 и 10.50 на PS4 и 6.50 на PS5. Про 7.0 пока инфы нет, но ближе к концу видео я ее добавлю. Скорее всего, и на ней работает. Этот эксплойт обнаружил разработчик Turt почти 1,5 года назад, а несколько месяцев назад он раскрыл первую часть своего отчета. Это эксплойт, для которого нужна лицензионная PS2 игра, через модификацию сохранения которой и делается этот взлом. Сейчас все используют Arcade Shadow King, хотя в теории могут подойти и некоторые другие игры. Также Sony знает об этой уязвимости и отказалась ее закрывать, причем объявила об этом официально. Все это я подробно рассказал в первой части видео. Подсказочка вот здесь и ссылка в описании. Советую посмотреть, так будет полная картина. В этом видео я не буду показывать работу этого эксплойта на своей консоли. Может быть, позже я сниму такой ролик. Но однако я расскажу всю техническую составляющую и как это работает. Ну и по классике скажу, что я против пиратства, и все, что я здесь показываю, это чисто техническая часть вопроса. Просто для развлечения. Никого ни к чему не призываю. С первых моментов очень активно данным эксплойтом начал заниматься разработчик под ником Маккалей. Он написал и создал практически все, что касается юзабилити Master Core как на PS4, так и на PS5. Первый раз встречаю этот ник на сцене, и будем надеяться, что не в последний. В первой части Маккалей описал, как можно редактировать файл сохранения и из чего он состоит. Это позволяет вшить в сохранение PSU свой код и даже игру. В самой статье много уделяется исследованию сохранения PS2 игр. Например, что она состоит из 3 частей. Многое удалось выяснить с помощью эмулятора PKSX 2. Особое внимание уделяется именно профилю, который он вписал и создал при сохранении Arcade Shadow King на ПК в эмуляторе. В конечном итоге был создан инструмент PU-PSU. В его описании сказано: это пакет Python содержит приложение командной строки, которое позволяет вам изменить файл PSU из файла сохранения игры PlayStation 2. Кроме того, он содержит библиотеку для взаимодействия с файлом PSU из Python. С помощью этого инструмента вы можете просматривать, импортировать, экспортировать, переименовывать и удалять файлы в файле PSU. Во второй части, которую описал Маккалей, рассказывается о выполнении произвольного кода PS2. Вначале он рассказал о редактировании имени профиля. Это потребовало вычисления значения проверки циклическим избыточным кодом, сокращенно SRC. Затем раскрыл техническую часть традиционного эксплойта через переполнение буфера стека, переполняя имя профиля в файле сохранения игры. В заключение показал написание небольшого ассемблерного кода MIPS для загрузки L-файла PlayStation 2 в память, а затем его выполнение. Достаточно подробное и объемное описание всех шагов. Вообще, применение переполнения буфера является самым популярным методом взлома как PS4, так и PS5. Третья часть показывает, как покинуть песочницу эмулятора и осуществить взлом программной части ПО самой PS4 или PS5. В заключении этой статьи описаны все проделанные шаги. Все последовательно. В первом шаге был найден способ редактирования файлов сохранения и вшивания в него нужных файлов с помощью созданной утилиты PU-PSU. Во втором — метод применения эксплойта для запуска L-файлов PS2, то есть запуск произвольного кода. В третьей части рассказывается, как выйти за пределы песочницы. На вопрос, что это дает, отвечает сам Маккалей. Другие разработчики могут использовать этот проект для реализации эксплойта ядра во всех версиях прошивки, которые имеют работающий эксплойт ядра, что даст возможность запускать доморощенные варианты этих версий прошивки на PlayStation 4. Для PlayStation 5 эксплойт ядра позволяет пользователям иметь возможность достичь той же функциональности, что и другие уязвимости, такие как эксплойт WebKit, который, как я полагаю, в настоящее время в основном ограничен включением дебаг настроек. Это была скучная техническая часть видео, которую я пытался понять сам и на пальцах объяснить вам. Переходим к чуть более интересному, как это все запустить. И тут есть пару неприятных нюансов. Вам понадобится взломанная PS4, потому что потребуется зашифровать и расшифровать файл сохранения с помощью Apollo Safe Tool. Если такой PS4 у вас нет, то возможно поможет утилита Safe Wizard, но она стоит $50. Кроме того, эта PS4 должна быть активирована с тем же пользователем PSN, что и консоль, которую вы пытаетесь в конечном итоге использовать. Например, если вы хотите запустить эксплойт на своей PS5, ваша взломанная PS4 должна иметь ту же учетную запись PSN, что и ваша PS5. Про PSN ID и как его узнать и менять я рассказывал в отдельных видео. Ссылка на них в описании. С того момента особо ничего не поменялось. Ну и также есть видео Modded Warfare, где он показал способ через чаки. Первое. Запустить Arcade Shadow King на взломанной PS4. Второе. Создать персонажа и перейти в свою спальню в игре, где вы сможете сохранить игру. Это создаст ваш исходный файл сохранения. Третье. Закройте игру и запустите Apollo
Apollo Save Tool. В инструменте сохранения Apollo расшифруйте данные сохранения. Это создаст расшифрованные версии вашего сохранения на жестком диске, взломанной PS4. Не закрывайте программу. Со своего ПК подключитесь к взломанной PS4 через FTP и найдите расшифрованные файлы. Там должен быть файл vmc0.cart. Далее нужно перетащить в эту папку модифицированный файл, который вы скачаете с GitHub Macaulay и согласиться с перезаписью. Пятое. Возвращаемся к Apollo Save Tool на взломанной PS4. Нажимаем «Импорт расшифрованных файлов сохранения». Это перепакует и зашифрует наши сохраненные данные. Готово. В данном случае человек запустил игру на своей же консоли, потому что взлом работает на всех версиях прошивки, в том числе и на той, где доступен хэк. По этой причине вы видите Hello World. Но представим, что вы создали нужный сейв, у вас одинаковый PSN ID на всех консолях, и вы хотите запустить его на PS4 с 1050 или PS5 с 6.50. Нам понадобится флешка в файловой системе FAT32 или EXFAT и официальный способ переноса сохранений. В данном случае будет производиться копирование с хакнутой PS4 на лицушную PS5. Думаю, такой сетап более популярный, чем две PS4. Первое. Скопируйте зашифрованный файл сохранения взломанной PS4 на USB-накопитель. Далее нужно скопировать эти данные с USB-накопителя на вашу целевую PS4 или PS5. Для этого заходим в настройки, выбираем опцию управления сохраненными данными приложений. Затем выбираем сохраненные данные в системном хранилище. Выбираем опцию «Копировать на USB-накопитель». Выбираем наше сохранение, которое необходимо перенести, и переносим его. Далее запускаем Arcade Shadow King на целевой PS4 или PS5. Выбираем «Восстановить игру» и должен запуститься эксплойт и отобразить нам Hello World. Главное, что удалось добиться, это запуск любых PS2 игр на PS4 и PS5. Первоначально процесс выглядел так. Запускалась игра, после срабатывания эксплойта нажимался крестик и происходило копирование игры на консоль. Как я понял, сама игра находилась при этом на флешке в виде папки вместе с исполняющим файлом, но тут могу ошибаться. При этом сам процесс копирования занимал достаточно много времени, мог и по 20-30 минут идти. На самом деле детали этого метода сейчас не так важны. А все потому, что Macaulay создал лоудер, позволяющий запускать игру удаленно, через сеть. По сути, аналог того, что есть на оригинальной PS2. При запуске эксплойта запускается лоудер и отображается ожидание игры. На ПК открываете специальную программу, выбираете игру и отсылаете на PS4 или PS5. Конечно, ваш ПК и консоль должны быть в одной сети. Сейчас имеется поддержка прошивки 1050 и 6.50. Думаю, позже появится обновление. Но лично по моему мнению, намного интереснее офлайн метод с флешкой. Macaulay создал USB лоудер, и этот метод самый продвинутый на данный момент. Как это работает? Сначала вы записываете на флешку нужные игры, раскидывая по папкам. Ну и сам лоудер. Количество тайтлов может быть любым, но лучше немного. Сейчас поймете почему. Запускаем Arcade Shadow King. Активируется эксплойт и лоудер. Вылетает сообщение: хотите ли вы запустить такую-то игру? Жмем нет, и вылетает следующее. Как вы поняли, опрос идет по порядку лежащих на флешке папок с играми. Назад вернуться нельзя, только вперед. Поэтому не советую писать много игр на флешку. Когда дошло до нужной, соглашаетесь, и начинается загрузка на консоль для запуска. Процесс такой же долгий. Думаю, это связано с тем, что оригинальная PS2 имела USB 1.1, и эмулятор ограничен этой же скоростью. На PS2 выходили различные homebrew эмуляторы, и выходит, что кроме PS2 игр можно запускать и другие ретро-консоли. Ну а для тех, кто любит эксперименты, разработчик создал приложение для проброса прейлоудера. Это исполняющие файлы, с помощью которых можно активировать различные функции. Все работает как из PS4 или PS5. Используются ELF-файлы. Хотя, судя из скриншота, возможен проброс ISO образов. Сообщество уже не один месяц тестирует огромное количество проектов, оценивая их работоспособность. На Reddit есть объемная ветка с обсуждением. Пользователи активно обсуждают возможности эксплойта. На Google таблицах существует документ с описанием работоспособности некоторых игр. Какие-то работают идеально, какие-то с багами, а что-то вообще не запускается. Хотя, судя с того, что я вижу, как-то много красного. Но не стоит сильно доверять этим данным. Потому что Macaulay сам пишет, что необходимо к каждой игре применять специальный конфиг. Его можно и нужно добавлять в папку с образом. Для каждой игры он отличается. По ссылке Macaulay можно найти огромную ветку, где можно увидеть необходимые настройки под конкретные игры. Думаю, мало кто-то из пользователей Reddit всерьез настраивал их. Да и особенности эмуляторов PS5 могут влиять на корректность данных настроек. Возможно, под него их придется менять. В любом случае, тесты продолжаются. А что там про прошивку 7.0 и 7.0.1 на PS5? Ну, пока глухо. На состояние 2 апреля 2023 года есть только этот абзац. Вроде как в 7.0.1 работает, потому что в 10.50 оставили эту поддержку. Логика есть, но пруфов пока нет. 23 марта Ктурт официально объявил, что уходит со сцены PlayStation. Он оставил короткий прощальный твит. Я очень благодарен за то, что на протяжении многих лет, благодаря этому хобби, я встречал замечательных людей. И это дало толчок моей карьере в сфере безопасности. Спасибо
Спасибо, Ктурт, за твой труд и вклад на сцене. Всегда будем ждать тебя снова. Жмем F всем сообществам. Его история имеет продолжение, но об этом расскажу в других видео. Сообщество достаточно тепло встретило данный метод. Появились странички с совместимостью. Люди со всего мира тестируют работоспособность игр. Поразительно. Я даже не думал, что такое возможно. И снова хотел бы подчеркнуть, что данное видео это не гайд, лишь демонстрация достижений сцены с запуском игр-платформ, которые давно уже не поддерживаются. К тому же сам производитель, по сути, дал добро на использование уязвимости всем желающим. Напишите в комментариях, что вы думаете о Master Core и хотели бы вы его попробовать. Вот мои социальные сети. Ссылки на донаты будут в описании. И как всегда, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До свидания.